тут сразу ожидали, не я, когда у нас Бычка? Давайте я первый отвечу. Можно? Давай. Или здесь руку надо поднимать? Не, Какие не условия? Не нет, условия. Нормально? Смотрите, я считаю так, что у нас существуют четырехлетние циклы. Они как были, есть, так и будут. В крипте сейчас находится 6,8% всех людей планеты. И я уверен, где-то процента 4 это просто у которых есть какие-то кошельки, они там что-то делают, что-то продают и получают там USDT, USDC себе на кошелек. То есть ради, допустим, 3% людей, которые существуют вообще в целом, да, сейчас, которые там 3 или 4%, для них цикл нет смысла менять. И эти четырехлетние циклы существуют тоже не просто так. Скорее всего, есть какой-то план, о котором мы не знаем, и собираются как бы ну, загнать все больше, чтобы ритейл заходил в рынок. И тогда в будущем может быть что-то поменяется. Поэтому сейчас абсолютно ничего не меняется. И рынок идет четко, конкретно если мы говорим о биткоине, за глобальной ликвидностью, которая называется М2. И вот сейчас у нас будет небольшая коррекция в область там 87 тысяч. После этого мы идем на 145 тысяч, потом коррекция. И финальный последний рост, который выпадает у нас 20 октября, это 180 тысяч по биткоину. И на своих стримах я когда говорил и буду говорить. И следующий момент касаемо аль-сезона. Аль-сезон идет 90 дней. 90. Каждый из вас может зайти на Trading View, открыть график предыдущих циклов и посмотреть, что аль-сезон идет 90 дней. Но есть еще какой нарратив того, что э, циклы сами не меняются, но часто меняются тренды. Если там перформили мемкоины, до этого там перформили метаверс, метавселенная, play to earn, там, не знаю, sex to earn, пофиг, как называлось. Сейчас смена парадигмы, сейчас там новые тренды, но все равно это все входит в наши четырехлетние циклы. Поэтому вывод такой, что аль сезон будет, что пик рынка это плюс-минус 20 октября, возможно 1 ноября. Там надо будет обкажется, выйти с рынка, подождать падение, которое начнется, медвежий рынок там с 20 декабря, с конца. И все, и потом на лаях зайти. Кстати, еще есть такая подсказка? Если вы действительно хотите дно по биткоину, это где-то 55 тысяч долларов на медвежьем рынке. Вот Добр так вот. Добре, давай ми будем короче говорити. Тільки питання до тебе. Дивись, якщо ти кажеш про М2, то М2 в принципі у нас виросло порівняно з биткоином до 200 тисяч. Тобто, ти ти заперечив собі ти що сказав, що в жовтні потрібно виходити, а в жовтні тільки в нас буде пік М2, тобто. Как оно будет работать? Ты говоришь, что 200, до 200 тысяч она доросло. Я, я сказал, что 180, это средняя цифра а. по биткоину. 180-220, в таком ренже я просто не договорил. Поэтому я не перечу себе, а наоборот... Підтвердив твої слова, які ти що сказав. Все, добре, спасибо. Дякую за відповідь. Uh, так, хлопці, на якому наративі, на вашу думку, можна було заробити за останні півроку? У нас конфа була uh, півроку назад, ми з вами говорили -дропи, про дропи. І зараз цікаво, на чому вам вдалося заробити за ці півроку. Рома, що скажеш? Ну, якщо щось сказати про мене, то, мабуть, останній нормальний раз кошти я бачив на дропі хайперлайна. Хайпер вибачаюсь, але це було у листопаді 2024 року. Потім все, що не виходило, ось, наприклад, нещодавна ЗОРА, це був повний рект. Тому, якщо відповідати на твоє питання, то э, ближайше півгодини тому спочатку кормили мемкоїни, но не мене, дякую Трампу, він потім нам все це зламав. Кстати, цікаво буде зараз у вас узнать, ви більше заробили на мемкоїнах чи втратили, але це ми зробимо пізніше. Тому останній раз я бачив щось похоже на деньги в кінці... ноября 24 -го года. В грудні, да? Тобто ты ничего не заработал, только втрачал за эти лет? Uh, Это после этого, да. Потом начался падение. У меня были приятные такие ликвидации 5 моих лонгов на 55 тысяч. Но последний раз в качестве дропа было приятно что-то видеть в конечно. А если не вспоминать, что я продал хайперликвид по 3,7 доллара, а он потом вырос до 32, то, в принципе, все нормально. А, что касается мемкоинов, ну, они с этого Пиврича, Кормилы, Кормилы, Кормилы. Потом вышел Трамп со своим Мэмкоином, отобрал у всех ликвидность и дальше все, что не выходило, был, по-моему, в основном полный рект. Поэтому вот интересно вот на такую большую аудиторию спросить сейчас поднятием рук. Поднимите руки, кто заработал на Мэмкоинах, мэмкоинах больше, неж потерял за весь, весь, весь период. Ну, людей, напевно, ну, 10. Ну, процентов 5. Ну, не п'ять, там процент один. А підніміть, будь ласка, тепер руку й ті, хто втратили більше, ніж заробили саме на мемкоїнах. Ми не беремо все інше. Ну, як ви бачите, людей, котрі втратили щось, їх набагато більше. Так, добре, паш, дякую за відповідь. А, що на рахунок ретродропів? Паша у нас професійний ретродропер в нього а, великий офіс, в нього велика команда, в нього найкращі софти, найбільша кількість софтів. І цікаво буде спитати, чи вдалося тобі за ці півроку заробити на ретродропах. Да, всем привет. Спасибо, что за, за вопрос. Эм... Меня вчера спросили на метапе, какая самая сложная либо самая простая ниша в крипте, и я скажу, что нет такой ниши, потому что та ниша, которой вы занимаетесь, она есть для вас сложная. Поэтому, если говорить про ретродропы, они действительно сложные, они усложнились в последнее время. Э, если говорить про нас, то у нас большой офис, у нас большая команда, у нас э... Очень много софтов, мы пишем это все под себя, разрабатываем продукты. И даже со всем тем изобилием, что у нас есть, за последние полгода мы заработали, но ну, не тот профит, который хотелось бы. Мы заработали на Story Protocol 45 тысяч долларов чистыми. Мы заработали Movement, надеюсь, до конца апреля раздастся под там, ну, больше 50 тысяч долларов. То есть в любом случае профит есть. Но я хочу сказать, чтобы вы не зацикливались на альт-сезоне. Вот перед этим вопрос был, да, когда будет пик альт-сезона. Потому что если вся, все ваши действия в крипте – это просто… Просто купить какую-то альту и просто сидеть ждать, то вы просто <laughs> себе придумали, что вы чем-то полезным занимаетесь. Каждый а день открываете дорогу. графики и просто смотрите. Это ну, то есть это бесполезно. Понятно, что вот вы составили себе какой-то инвестиционный портфель, купили какой-то альты. Все. Дальше пробуйте чем-то заниматься. Начинайте билдить, начинайте строить, начинайте отрабатывать проекты. То есть, если вам не нравится ретро, смотрите что в сторону чего-то другого. В крипте огромное количество направлений, чем можно заниматься. У нас тема де гроши. Нікіта, що скажеш, який тренд може нас чекати в 2025 році? На що би ти зробив акцент? Так, всем За 10 минут перше слово. Во-первых, про цикли. Я би чуть, -чуть вернулся. Кардинально. не согласен, наверное, потому что циклы все-таки у нас все равно будут меняться. Закономерности там про 4 года, про хаулинг и про все остальное, я уверен, что она работать не будет. Резервный фонд, биткоин ETF, какая-никакая уже чуть централизация, она все-таки на это в любом случае будет влиять. По поводу денег, можно вспомнить, что за последние месяца было. Если мы берем там январь, активно очень э, летело направление тех же мемов и так далее. Но инфоповоды, опять же, это регуляция и э, те события, которые происходят там, в США, они в любом случае влияют на мировую экономику и сейчас они влияют на крипторынок. И как раз-таки инфоповоды, они выводят... Ликвідність із наративів, в том числе из мемов и из стабильных активів. Поэтому, пока непонятка на рынке, но я думаю, что е, возможно будут работать. Почему-то мені кажется, що вернуться токен сейла вернуться. ICO. Вот. ICO, да. Ну, регуляція в нас можна сказати, пішла. В нас до влади. А прийшла інша людина про криптове, і ти думаєш, що в нас почнуться знову сейли. Тобто у проекту є два способи виходу: це uh, Fair Launch, ICO і ретродропи. От я вважаю, що ретродропи все-таки набагато краще, ніж ICO. Сто RetroDrop Ретродропи будуть працювати завжди. що історія як для проекту, так і для пользователей. Тобто, це нікуди не пропаде, само собою. Ми будемо так і продовжувати це відпрацювати, але ICO-шки все равно вот как будто будут работать и как будто вот для людей, которые приходят в крипту, для них это будет классный, классная возможность разогнать в том числе и депозит. Единственное, что если мы говорим про тренд в 2021 году ICO, и сейчас, то это чуть будут кардинально разные тренды, потому что как пользователи поумнели, так и проекты поумнели. И еще что хочу сказать, это то, на что я бы ставил ну не фокус, но брал бы этого внимания. Почему-то мне кажется, то, что вот эта история и с проектами, и с сейлами, и со всем остальным, она будет больше Контролировать более качественно э, отрабатываться в, в если легіон, то там уже скоро надо набирать соціальную активность. На проект, хоч э, уже чуть он подзаглох, но я уверен, что вот, соціальна активность это будет важный показатель для как раз таки для проходки как в проекте, так и в сейлах, ну, яка яку площадку ти бачиш, где будут выходить Сиошки. По суті, у нас був Hyperlane, який хотів виходити на Легіоні. Я туда зробив 300 акаунтів, а вони просто передумали для них. Краще виходити на Binance і віддати якусь частину своїх токенів Binance і таким чином просто більше хайпанути, ніж на Легіоні з там, поганими показниками. Що думаєш? Сто процентів. Нас це теж дуже розстроїло, тому що ми чекали цей хайперлейн. Во-первых, фрагметрик ми чекали, коли він з'явився. Вот Тож Прикольный проект, рестейкинг на Солане, э, в целом, потом э, там 10% Q3 выход э, и с Hyperlane его вообще убрали, хотя мы его ждали, мы его отрабатывали и как бы и сейл ждали. Uh, я думаю, що це непонятно ситуації на ринку. Нічас наратива, який работає нормально. Ну, тобто ліквідність, вона везде і нігде одновременно. Ну, добре, якщо вот, останнє питання до тебе, якщо вот, я хочу бути фул-тайм-криптонов, в мене там є 1000 10 тисяч доларів. Що мені робити саме зараз? На що поставити акцент, щоб хоча б там в розрізі один рік заробити? От де зараз гроші? Uh, Крім ICO. Как ICO? Раз таки uh, это... минимальной спекуляции. Если условно там в январе мы еще торговали, мы отрабатывали Метеору, то последний месяц у меня максимальный, допустим, режим, режим рисков. Команда отрабатывает проекты, тот же Таунс, Циклипс, Бэкпэк, Парадекс, ну то есть, наверное, то, что все сейчас делают, я не думаю, что для кого-то будет секретом. И в целом... із того, що, із того, що вернулося, та Solid Connect такий аналіз, е, э, мультілі ми, е, Binance IDO і все. По великому счету, на даному етапі нігде. Надо смотреть, куди буде повернутися. Але мені кажеться, що вот, надо бути в інфополі і слідити, тому що я вважаю, що тема AI, тема DSI, DPI, вона ще не розкрита. Стоп, зразу питання до тебе. Як AI стосується крипти? Взагалі, як? Що можна за допомогою AI прикрутити до крипти? Мені здається, що це конкуренти. В цілому це класна історія для проєктів, які будуть виходити в будущем. AI, так як він і самостоятельно буде вчити, то він буде підтримувати безпеку протоколів, і це буде тренд. Нам все одно нужен тренд для того, щоб кудись заходити. Я згоден. Якщо розробка, то да, я згоден, що він може допомогти розробити якийсь проект. А Как его еще прикрутить могут, я, я не знаю. Не, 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 это я уже так, знаешь, наперед, на будущее, про тренды, про... на что можно обратить внимание, что можно держать в голове, я в этом плане. Я понял, можешь передать Саше микрофон, Саша. А... Сейчас, подожди секундочку, можно я просто добавлю, касаемо, а, вот ты говоришь о том, что многие уже привыкли, многие уже знают, многие разбираются. Вопрос, кто многие? А дети, которые вчера родились, а завтра они пойдут в школу, а послезавтра им будет 18 лет, они будут думать, где заработать и первый раз познакомиться с криптой. Это круговорот людей в природе. Кто-то рождается, кто-то умирает, кто-то приходит новый. Насчет AI, искусственного интеллекта, ты говоришь, что они могут быть конкурентами. Абсолютно не согласен, потому что сейчас все, что происходит, это все соединится. Блокчейн, децентрализация, AI. Например, на базе в Дубае там скоро будет запускать там, летающие такси. И Uber будет тоже давать такое. И сейчас искусственный интеллект находится где-то в дата-центре в одном. Взломать эту всю систему хакеры могут. Но если искусственный интеллект будет базироваться на определенных блокчейнах, на такие, как, допустим, HBAR, да, у которых максимальная децентрализация, максимальное принятие, и э, ни один квантовый компьютер не может его взломать. Это безопасность в первую очередь. Когда все дроны будут летать, когда будут летать все воздушные такси, это будут тысячи, это будут миллионы по всему миру. Какой-то хакер ломает всю систему, все падает. Для этого блокчейн как бы помогать будет, а не что-то. Никто ни с кем конкурировать не будет. Это все будет одна большая экосистема. То у нас тема ⁇ де и я с точки зрения грошей, как заработать, можно на тренде ⁇ AI и блокчейн ⁇ То блокчейн прикольно, да, технология, все, что побудовано на блокчейне, по сути, скам. Ну, получается, биткоин – первая криптовалюта, товар, который можно купить. Все остальное – это просто бесполезно. Сама технология блокчейн – это инновация. И как вот заработать на ай-тренде и блокчейне? Вот именно где вложить, чтобы заработать иксы? Вот именно у нас а, такая тема. Хорошо, хорошо, no problem. Смотри, сейчас мы видим, что идет максимальное принятие США. Ты говоришь, где мы можем заработать? Мы понимаем, что есть разные компании, которые создают. Есть Вичейн – это китайский блокчейн. Или там Канфлекс первый публичный китайский блокчейн. Покупать этот альткоин пока что нет смысла, потому что Китай, ну как бы в сторонке. Но мы понимаем, что, допустим, в первую очередь наше внимание на американские блокчейны. Ашбар, Кардана, Алгарант, XLM, Onda, если сектор, сектор Real World Assets, если сектор Deppin, это Helium. И понимая это, мы просто в них инвестируем. И они вырастают, мы зарабатываем. Купил дешевле, продал дороже. Все. Но кто выходит, когда идет рост? Никто. А кто покупает на падении? Тоже никто. Здесь смена парадигмы. Если кто-то из ребят здесь, которые сидят и слушают, да, они хотят зарабатывать. Вы должны э, на крипторынок смотреть с точки зрения психологии. То есть если льется негатив, если говорят о рецессии, это идеальная точка, чтобы купить. Если говорят о том, что все хорошо... Америка велика є і так далі. Этот момент треба щоб Все, зрозумів. Може паша передати. Твоя ідея в тому, що купити альткоїни які перспективні. Там... Ті, і... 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 Да. А, я знаю, що гроші точно в дропах, 100%, тому що я сам ними займаюся, сам фокусуюсь, і мені цікаво, паша в тебе запитати, які. Сьогодні проекти потрібно відпрацювати, щоб там на протязі півроку рік, тому що в дропах горизонт планування тільки рік. Що можна, що можна відпрацювати, щоб заробити ближчим часом? Ще раз, щоб заробити... які проекти можна відпрацювати саме зараз в ретродропах і теснетах, що автоматизувати що роками, щоб заробити на протязі півроку-рік? Іменно проекти. Я думаю, що далеко ходити не потрібно. Є зараз тір-1 проекти. И при этом всем, что конкуренция у них минимальна. Если раньше, когда у нас была золотая троица, можно было искать какие-то эндрадары, потому что была огромная конкуренция, огромное количество людей, то сейчас в тир-1 проектах по 10, 15, 20 тысяч людей всего отрабатывают проект. Тот же бэкпэк, если посмотреть, классная декс, прошлые проекты хорошо выходили, раздавали хорошие иксы. То есть понятно, что нарратив есть, понятно, что за проектом стоит команда FTX, а сам бэкпэк выкупил европейский FTX. То есть понятно, что проект есть деньги. При этом все, что конкуренция там 15-20 тысяч человек. Ты получаешь поинты, поинты конвертируются в токены. Все элементарно просто. OpenSea. Проект на рынке 4-5 лет, 425 миллионов инвеста. Бери просто, запускай скрипт, отрабатывай. Окей, проект отработан. Следующее это Polymarket. И плюс Сахара, какие-то там сомнения, какие-то проекты с минимальными уважениями, где ты делаешь это на сотни тысяч аккаунтов. То есть ты сделал себе такую классную ферму из выборки, из тир-один проектов, как в Майнете, так и в Теснете, потратил на это не такие уж и большие деньги, то есть тебе не нужно, и ты просто ждешь. Поэтому ретродропы живы, тем более при текущей конкуренции. То есть крипто управляет психологией, это не только в альтизоне, как вот говорил Саша. То есть когда... В ринку всі то есть все, там ретродропи мертві, э, ринок там не кормить, ніхто не зарабатує, то це хороше час для того, щоб посмотрети хороші проекти, в проект зайти і проєкт класно отработать. Дякую за відповідь. Передай Ромі, а Рома з мікрофоном. Так, Рома, а ти тут довше всіх знаходишся в крипті, якщо я не помиляюсь, чи ви раніше ніж в 2016 році. Рома, в нас старожил. Скажи, будь ласка, як ти психологічно відносишся зараз до стадії ринку, яка. Ну, в принципі, розчаровує, і як ти очікуєш бичку, в якому році, і що ти думаєш, буде стріляти там буквально через півроку рік? Де гроші? Ну, диви, коли мене півгодини назад спрашували, коли буде бичка, я говорив «зараз». И теперь мне приходится ходить на костылях, потому что эти люди меня нашли. Шутка. Ну, на самом деле, сейчас все зависит от Дональда Трампа, какое у него есть настроение, тогда у нас и будет бычка. Если будут продолжаться дальше его экономические торговые войны со всем миром тогда бычка у нас будет не скоро. Все завязано американского фонду, американская фонда завязана с нашей криптой. Поэтому ну, вот если просто говорить включить чуечку, то мне кажется, в ближайшие 90 дней будет стадия торгов с Дональда Трампа со всем экономическим внешним миром и что-то они решат по этим тарифам. Дальше, когда будет четкая ясность по всем странам, у кого какие тарифы, где они договорились, когда э, на фонду придет эта ясность, будет э, ну, хороший, наверное, отскок. Если говорить там, по эфиру, которым я слежу больше всего, я не верю в то, что в ближайшие там, три месяца произойдет какое-то чудо, но на э, третий квартал 2025 года по моим ощущениям, должно быть какое-то потепление. Я эфир-альтруист, я верю в том, что эфир перехай будет в этом году, но максимально на следующей бычке 1010-12 по эфиру я от дождусь. Именно поэтому я сейчас не боюсь его лонговать старым плечом на моих позициях. Кто следит, тот знает. Именно поэтому я готов продолжать дальше играть в эту игру, рисковать его покупать на свободный капитал и лонговать его на фьючах на имеющиеся. Готовий поставити другу ногу, те, що ефір буде 10к. А тріже, що не буде. <різь> так, ладно. А, дякую вам за відповіді. Можливо, є питання з залу. До... Так, а, мікрофон. А дайте мікрофон? В кого мікрофон? Ага. А, це дають ззаді. Заді, заді. заді. Перше, кажи, кому питання і задавай питання. У мене питання до всіх. Ви тому що ви розмовляли, де класно взяти, куди вкласти, які проекти і так далі. Але цікаво, якими факторами ви руководствуєтесь при виборі якраз таки цього проекту. Ти про ретродропи, як ми... За, в общем, якщо ви розглядаєте проект для інвестицій, куди вложити і заробити гроші, якими факторами ви руководствуєтесь? Інтересно було б у кожного, хто що думає і якими факторами руководствується. Добрый. Ну давай, может, я почну. Иногда важно даже смотреть не во что ты вкладываешь, а когда ты вкладываешь. То есть, купив биткоин при его пике в 110 тысяч долларов, это можно сказать была правильная, хорошая, вкусная инвестиция в максимально правильное место в биткоин, но не совсем вовремя. И, соответственно, купив какой-то щиткоин на самом дне медвежки, который ну, мусор-мусорный, в который нормальные люди не верят, но тем не менее на обычке он вырастет там, в сотни раз. Поэтому для меня уже важно, когда ты вкладываешь больше, чем во что. Но если руководствоваться не моментом, а выбором монеты, ну тут все загальное, вам зараз хлопцы видят повидят, что э, надо смотреть на команду, нужно смотреть на инвестиции, какие фонды в этом принимают участие, какая у них там капитализация, какие перспективы, вот это вот все воздушное. Но важно, когда ты это делаешь, на какой стадии рынка. Если есть разочарование, все криптоны говорят, что все, я пошел искать работу на Макдональдсе, вот тогда нужно покупать, ну не все, но... Топ 20 коль маркеткапа. Хорошо, час є. Далі слідче. Ні, нас ще же... я думаю, може, що може да, хтось так. питання задати інший, тому що. Так, вовчик, у нас а, три хвилини. Чай. Питання до всіх, хто відпрацьовує Европи. Взагалі, проекти дуже залежні від ринку, чи там незалежно від ринку можуть там, виходити добре. погано, тобто... — Думаю, це я, тому що по ретро більше є тут. я думаю, что хорошим проектом, в принципе, пофиг на рынок. Это могли видеть по Хиперликвиду, по другим проектам, которые выходили прямо в самый разгар медвежьего рынка. Если говорить про какие-то тир-2, тир-3 проекты, конечно, то есть больше ликвидности, больше денег в рынке, им важен рынок. Для хороших проектов это все равно. Ну, в нас на Медвежці виходив Аптос, він роздав по 1500 Arbitrum, п'ятсот. Автос арбітрум, ліквід, другий класний проект. Тобто стадія ринку в принципі неважлива, Якщо проект має гроші, якщо у нього є ціль роздати дроп, то він в будь-якому випадку це зробить. А може там гар гарний проект вийти на хорошому ринку і просто роздати сльози. Так, ще в питання? Одне питання вибачаюся, ще Давай. тут. В мене ще є питання. А хто займається якраз кмм коїнами, ліба ж просто альткоїнами? Смотрите, ли ви технічний аналіз, чи опіраєтесь тільки на фундаментал? Пацаны, то есть технический анализ могли на мемкоинах? Нет, ну, на мемкоинах нет, но, ну, например, альткоин. Почему? А, альткоин, я думал, ты про Ну, я, в общем, спрашиваю, возможно, кто-то как-то. Мне просто интересно. А, да, конечно, технический анализ играет большую роль. Индикатор, осциллятор, это все хорошо. При условии, если у этого мемкоина, или альткоина или токена есть история. Если нет этой истории, мы не можем понять, будет ли он дальше перформить или не будет. Поэтому, когда вы формируете портфель, вы в первую очередь должны делать диверсификацию рисков. То есть на определенный процент берете те, которые уже пережили не одну медвежку. Вы видели, как они стреляют. Вы смотрите, анализируете. Вот э, с Ромой я полностью солидарен по поводу эфира. Сейчас в него абсолютно никто не верит. Но когда он будет 12 тысяч долларов уже в этом году, все в него резко поверят. Но мы открываем график эфириум к биткоину и смотрим, где сейчас эфириум. Был ли он раньше точно так же, как сейчас? И абсолютно да. Он уже там был, если смотреть с точки зрения технического анализа. И мы принимаем решение брать его с текущих. Поэтому и да, и нет. Благодарю еще, вас за ответ, еще пообщаемся. Еще одно питание. Так, вот там у хлопца питание. Если швиденько. Подбегай сюда. Давай, за финал именно. А можете, пожалуйста, подсказать какие-то сервисы, площадки по IDO, ICO? Сейчас у нас Binance Wallet проходит, на фермы можно делать, CoinList можно фермы делать. Где еще какие сервисы, интересно узнать? Так, Никит. Не площадки именно рассматривал, а конкретные проекты. Просто моніторить. Ну, на на крипторанці є це, ті, э, будущее там смотреть, але треба все одно в будь-якому випадку розбирати проект. Їх багато виходить на каждый, Ну, очень часто. Но там те проекты, в которые просто и не заходить. Да, в принципі, сгоден. все залежить від проекту, а площадку можуть вибрати просто любую. Головне, щоб площадка не заскамала. Так, дякую нашим гостям. Будь ласка, аплодисменти. Чекаємо разом аль сезон.